Израильтяне опять в скандале, вызывают их представителей, потому что опять совершенно ужасающие кадры попадают в сеть. Суть в чем? Что случилось? Активистов из разных стран собрали флотилию, активисты Сумут, хотели прорвать морскую блокаду и привести гуманитарку в Газу. Ну, в Газе очень много кто переживает. Израиль их перехватил в международных водах, всех задержал, около 400 человек, и привез в порт Ашдод. Министр национальной безопасности Итамар Бен-Гвир, очень радикальный правый политик, который всегда выступал жестко против арабов, вот это я не очень понимаю, по-моему, израильтяне вроде как арабы, но тем не менее, ладно, против каких-то плохих арабов, пришел туда, выложил видео, активистов поставили на колени, руки заломали, лбами в пол, включили гимн Израиля, он ходил с флагом и говорил: «Добро пожаловать в Израиль, мы здесь хозяева». Прям что-то вспоминаешь, очень коммунистов напоминает. Они никак не связаны с коммунистами. Хотя когда-то было в свое время такая, типа анекдота, типа поговорка, но переигранный немножко анекдот, да, смотрю, сношаются, пригляделся к кибуце. Но тем не менее, что, собственно говоря, было дальше? Нетаньяху, отдам должное в данном случае, министр иностранных дел Израиля и куча европейских стран, конечно же, все это осудили, гадость. Ну, что значит осудили? Вот на публику осудили, да? Но ведь человек так не станет делать, если это не присутствует в среде его общения. Значит, он, наверное, не один такой, что его вдруг прорвало, да? Он показал себя, он радикал, да в каком-то смысле он этого не скрывает. Ну, значит, у него есть поддержка? Или кто его поддерживает? Кто его поддерживает? Палестинцы его поддерживают? Я просто, наверное, какие-то тоже граждане считают, что это нормально. Но сейчас тут подальше будет еще поинтереснее. Сказали, да, флотилию остановить имел право, но так унижать людей не нужно. Это не наши ценности, а чьи? А чьи это ценности? Вот у меня вопрос. Не наши ценности. Ну, в общем, в принципе, оборот слова понятно, такая риторика вечная. Италия, Франция и другие уже вызывают израильских послов. А теперь, вы знаете, от себя просто приведу пример. Мне как-то попался блогер, прям мои родные там мне пишут, вот посмотри, все как это красиво звучит. А там какой-то израильтянин, такой, такой говорящая голова очередная. В общем, я-то им не очень верю, но мне как бы, вот посмотри. И там, вот вы знаете, одна единственная страна, которая не совершает военных преступлений даже во время боевых действий. Я сейчас вообще не буду про Иран и школу, это уж отдельный разговор, да, все быстренько замяли и забыли. Но по поводу бомбардировки там Палестины тоже мы все прекрасно видели, всем сказали молчать, все таки молчат. Вот, я к чему? Когда ведутся, да, наземные операции, мол, израильский солдат, он как андроид, вот все, это просто облика морали, все чисто, и это вообще святые люди. То есть не зафиксировано ни одного факта преступления во время боевых действий со стороны израильского солдата. Так звучало, что я даже решил поинтересоваться. Я поинтересовался, мне чуть глаза не выскочили. Нифига себе, там нету нарушений со стороны... Мало какая страна настолько доходила до ООН, может быть, вот сейчас Россия немножко готова посоревноваться по поводу того, что сколь лютые и адские военные преступления совершаются. Другой разговор, что надо отдать должное, у Израиля так тихо после его боевых действий, настолько там нет свидетелей, что, жаловаться, в общем, никто не жалуется. Но, тем не менее, короче говоря, напоминание такое, что до ООН доходило, мои дорогие, и, давайте так вот, я немножко себе заготовил такой суфлерчик. К сожалению, не просто... Есть такие факты. Есть доклады ООН, правозащитных организаций и свидетельства освобожденных, где прямо говорится о систематических издевательствах, включая сексуальное, в израильских тюрьмах. Вот если кто до тюрьмы добрался, тот уже по полной хапнул. Кто не добрался, тот на небесах, наверное, сидит. Это не выдумка и не единичный случай, проблема реальная и вполне себе серьезная. Дальше я как-то вот от себя пометил, чтобы не забыть, потому что это чертовски важно при таких темах, которые затрагивают, где-то какой-то, да, менталитет, какие-то национальные традиции, чтобы не было коллективной ответственности, я принципиально против, потому что против и коммуняк, и кибуц, и прочего вот этой хрени. Поэтому я обязан вам сказать и настаиваю, чтобы вы меня услышали. Боевые действия всегда плодят радикалов с обеих сторон. Преступления всегда будут и со стороны палестинцев, и со стороны израильтян, не бывает по-другому. Чем жестче и дольше конфликт, дольше. Вот не было никаких таких вещей, знаете где? Спецоперация Трампа. Хоп, 40 секунд. Мадуро дома. Там, где он бы не хотел, а все остальные не против. Понимаете? И все. Вот когда с такой стремительностью, когда по Сунь-Цзы война должна длиться не больше полдня, тогда и не будет таких вещей. А когда кому-то выгодно, возможно, тянуть, я вообще не понимаю, как можно в современных технологиях, при огромном развитии всех стран, это ладно были когда-то города-государства,
Как может сейчас что-то тянуться долго, если только кому-то вот просто принципиально невыгодно? Мне кажется, это все, ну, в общем, ладно, отдельный разговор вечный, но надо понимать, что все, что вышло в силу, спасибо этим самым долбанным политикам, в долгий затяжной конфликт, это обязательно будет сопровождаться со всех сторон военными преступлениями. Чем дольше и жестче конфликт, больше того, психологи утверждают, что будет и общество радикализироваться. Вы потом внутри страны хрен наведете порядок. Тем больше людей, которые ненавидят, тем сильнее крайние голоса, вроде Бен Гвира. Он тоже, в общем, в каком-то смысле жертва. Ну, просто политику это неприемлемо. Получают поддержку. Ну все, он отморозок, да, это я вот правильно что себе пометил. Не в нем дело, да. То есть вот такие политики, их еще начинают поддерживать активно, сдвинутых. Замкнутый круг. Вот, так что... Что там про круг в песенке пелось. Так что, друзья мои, желательно не доводить до боевых действий и всеми силами с ними бороться. Не потому, что вы там за или против. То есть, возвращаясь опять же к тому же Сунь Цзы, который делал вполне ясную градацию. И великий полководец – это тот, кто побеждает без сражения. Надо уметь сражаться там, где противник твой не может. То есть сражаться надо так, чтобы он не мог взять в руки оружие. Не знаю, вот ставь его в такие условия, тогда ты будешь великий. Есть невеликие, чуть пониже, но тоже хороши. Это те, кто разрушают системы. Как же там недавно Яковенко говорил, разрушил все объединения, все союзы, словно цитирует Сунь Цзы. Так вот, короче, вот он какой, Трамп, плохой. Сунь Цзы бы сказал, гениальный, потому что разрушаете как раз коалиции, союзы. Сунь Цзы говорил, что то есть, как бы это тоже не самая тупица коммунистическая, извините, не удержался. Вот, но есть совсем уже, вот прямо здравствуй дерево, но еще позволено им считаться хотя бы более-менее людьми, хотя бы бестолковыми начальниками, это те, кто побеждают в бою. Про тех, кто проигрывает в бою, он как-то, видимо, не нашел подходящих терминов. Вот, но истинный, не знаю, вождь, истинный лидер, истинный великий человек, это тот, кто, да, не только оружием, это и в царской России было распространено, больше того, даже сам слоган в свое время был подарен одной уважаемой семье. Слушайте, вот даже хочу вспомнить, какой семье, кому России присудили слоган «Не только оружием». Вот просто там интересная история была, там ее герб подарили, потому что был очень мудрый там, и полководец, но человек был такой, который умел договариваться, умел решать вопросы, не доводя до кровопролития. И там ему даже был граф Румянцев, вот, по-моему, да-да-да, герб и девиз, сейчас, секунду, значит, смотрите, что... Девиз «No solum armis» в переводе «не только оружием» был утвержден на их, храни бог интернет, да? Вот в России запрещают его. Почему? Чтобы вы не могли все это уточнить. Был утвержден на их родовом гербе. Это у нас 18 век. Кому конкретно присудили? Александру Ивановичу Румянцеву, генерал-аншеф, сподвижник Петра I, участник многих войн и дипломатических миссий. То есть он все умел, но гениальность его проявилась именно в тот момент, когда он умел бескровно. При пожаловании графского титула в 1744, соответственно, году при Елизавете Петровне ему и его роду утвердили этот герб с девизом. Так, посмотрите, как красиво, да? Особенно известен его сын, сейчас многие дворцы строят, думают, что это их сделает тоже, понимаете ли, генерал-аншефами. Дебилами вас сделает это в дворцах безвкусных. Да? Начинаться должно с человека, по плодам их узнаете их. Особенно известен его сын Петр Александрович Румянцев, Задунайский, фельдмаршал, один из величайших полководцев Екатерининской эпохи, победитель турок. Не обидитесь на меня, повелители нынешней России, турки. Ну так случилось, ну что ты поделаешь. Вот меня вот эти гордость больше вызывают. Девиз идеально отражал суть семьи. Они прославились не только военными победами, но и дипломатией, переговорами, просвещением. Не закрытием школ по всей России, а открытием. Ну в каком-то смысле. Герб описывается в общем гербовнике дворянских. Вот они дворяне, да, ну князья. Князья не пришли защитить народ, тут народ делился там, да, немножко им еды. Да, что такое двор? Это крестьяне живут, они кормят армию, потому что армия не может и пахать, и сражаться. Да, и вот это было соединение таких как народов, призванных, по крайней мере, по легенде, которые умели сражаться. Ну, чтобы они не грабили везде, а давайте мы вот оседлый образ жизни ведем.
Мы вам о процентик, да, ничего вам не напоминает современное государство, так и должно работать. Но они должны быть вот такими. Где они такие нынче? Ну и так далее. Значит, подчеркиваю, что сила России в сочетании оружия и ума. Вот сейчас у России парад проходит усеченный. Вот мне кажется, и здесь сочетание тоже немножко усеклось. На ум. Немножко ум отчекрыжили, у меня такое впечатление. Вот как коммуняки пришли, так ум стал не в чести. Так что, друзья мои, как говорится, не чести, а говори по делу. Всем процветания вам, дай бог здоровья. Вот оно что такое победа. Победа – это мудрость. Банально. Дожили до времен, когда надо говорить банальности. Ну, куда деваться. Хотя всегда придерживался точки зрения, что не говори очевидности, ибо оскорбляешь мозг собеседника. Но мне кажется, если вы не забываете где-то как-то и делиться, и там видео, или самими мыслями, и, то есть если вы так же думаете, да, то дойдет до тех, кому уже вычистили мозг, такие как Греф, который говорит, что если люди самоидентифицируются, ими трудно управлять, ими легко управлять, когда ты себя развиваешь. Но есть другой способ отуплять окружающих, понимаете? Вот так. Это разные способы управления. Один управляет детьми, потому что он урод, да, маньяк какой-нибудь нападает, да, на маленьких. Почему? Потому что власти хочет. Другой хочет власти, и, собственно, да, вот это одни строят уважение на страхе, другие на уважение, потому что показывают личным примером. Да, там, нечто. И люди так начинают уважать, то есть уважение. Вспомните, да, вот даже вот преступность, которую так активно, болезненно прямо запрещают сейчас, там всякие АУЕ, вот эти дела. Воры в законе, это кто такие были? Люди, которые никого не запугивали, они оружие в руки не брали. Вообще автоматными рожами называли тех, кто брал. То есть пренебрежение к крови, понимаете? Их уважали за что? За мудрость и стойкость внутреннюю. Вот так. Сейчас это запрещено. Сейчас нельзя быть стойкими и мудрыми. Ну вот, в общем, друзья мои, пишите, что думаете. Я не знаю, что к этому прибавить. Все, что называется, как говорят, в елочку. Вот как у них, у этих. У мудрых, но запрещенных. Все в елочку. Все одно к одному. Ну или нет? Пишите.